Всем привет! Приехал я к дяде Саше. Как вы уже поняли, по некоторым просьбам мы обсудим дядя Сашину сборку двигателя. Это всем уже наболевшая тема, как я понимаю. Всем это очень интересно. И сейчас мы услышим то, что нам расскажет дядя Саша. А также с нами Тёмыч. Всем привет. Да. Пошли, Тёмыч. Дядя Саша. Посмотрим, чем он там занимается сегодня. Трудится, чем он занимается. О, дядя Саша, здрасте. О, привет, Лёшка. Здрасте. Как всегда с камерой, да? Да, да. Дядя Саша, знаете, почему я сюда приехал? Сейчас узнаю, Лёша. Ну, я по поводу того, что люди вот мне писали и вообще даже вот в комментариях у Олега, у Андрея по поводу вот сборки двигателя, там, ну, в общем, всем это очень-очень хочется знать. И, в общем, давайте, вот я знаю, что вы мне раньше как-то рассказывали, давайте вот сейчас мы это все сделаем, просто покажем, расскажем людям ну, вас послушаем, потому что как бы вас еще никто не слышал. То есть все только заочно рассказывали, обсуждали, а так никто Да. и не знает. Все умеют рассказывать, а делать никто не хочет, да? Ну, Хорошо, давай, Лёша. скажите, с чего все начиналось? Давайте так, с этого начнем. Ну, пускай давай я расскажу, как это все начиналось. Позвонил мне Андрей и говорит: дядь Саш, я хочу снять вашу машину, можно я приеду? Я говорю: пожалуйста, приезжай, сними. Он приехал, мы проехались, он снял машину, ну и все, на этом он уехал. Потом через некоторое время приехал и просит собрать ему турбомашину. Ну, я вам честно скажу, я не сильно горел этим желанием собирать машины, так именно тем более турбо. Ну, согласился только с одним условием, что: Андрюша, все, что нам необходимо будет для сборки машины, должно быть без задержки, так как это проект очень может затянуться надолго. Если нету финансов, он будет долго. Он сказал: по финансам никаких проблем не будет, это все решено. Так что, ну, я говорю: хорошо, тогда давай. Потому что, так как он мне сказал, все отказались, до кого не обращался, никто не хотел ему делать. Там брались, а потом отказывались, и, короче, все отказались. Ну, я решил человеку помочь. Вот так. Они потом привезли мне, сначала пригнали чернуху, кузов один голый, без ничего, просто в голый загнали. А затем привезли 2 мешка металлолома и блок, в котором там вещи, которые были, детали заказаны, они заказывали их, не я их заказывал, они уже позаказывали, ну, естественно, все остальное. Вот и началась наша сборка. Сборка началась, так, я вам скажу, блок я отвез на 402 завод. Сначала мы подогнали под блок, шлифанули, расточили, шлифанули под поршня Нива. Коленвал также само был отдан на 402 завод. Его проверили на прогибы. Также проверили номинал вкладыши коренные, шатунные. Также самое сняли заглушки и промыли. Это все делалось на 402 заводе. Все. Я забрал эти все детали, приехал, начал собирать. Когда я собрал низ, Андрюша купил ковку. Он купил ковку, мне пришлось это все опять разбирать, переделывать мотор, готовить подковку. Все задают там вопросы, почему, с чего взялся зазор 009. Я вам сейчас скажу, откуда он взялся. Когда пришла ковка, на ковке был только лишь производитель. А производитель должен быть писать, какой должен быть тепловой зазор. Но там его не было. Это знает Андрюша. Все его искали, никто его не нашел. Затем я обратился к знакомому, который занимается. Он позвонил в Харьков к ребятам, которые именно ковкой занимаются, поршнями. Они спросили, производитель какой, и сказали: зазор от 0,08 до единицы. Тепловой зазор. Ну, я решил сделать между 8 и единицей, сделал 900. Головка отдавалась на завод. На головку я проверял, под давлением ее проверили. Поменяли направляющие, поменяли сальники клапанов, поменяли клапана, которые Андрюша купил.
Это все делалось на заводе. Голова собралась на заводе, я ее забрал уже готовую оттуда. Единственное, я собирал низ, я собрал низ. Ну, как положено было. Если там говорят неправильно, пускай скажут, я бугель перевернул неправильно, или шатун неправильно поставил, или кольца неправильно. Что там было неправильно? Там было все. Соответственно, всем ГОСТам как положено. Ну, как мы раньше разговаривали, да, уже, ну, скажем, с людьми, ну, которые, конечно же, не могут на камеру как бы оказываться, ну, просто могут сказать, да? Да. Говорят, что, ну, что в сборке может быть неправильного. То есть, вот что конкретно вы можете в этом гараже, допустим, сделать? Только собрать двигатель, правильно? Да. Проверить его там На биение мы все отдавали, это все проверяли на заводе. Это все станки. Это все на станках проверялось, полностью все, я ж отдавал там. Если вы видели, написана моя фамилия на коленвале, это все отдавалось. Единственное, там не пишут, что они на биение проверяли, они не пишут, что мы провели на биение и промыли коленвал. Этого нету, они просто номинальные вкладыши написали какие-то. Ну, да. Там все было допустимое, согласно этим, там все написанное. То есть это все отдавалось, все проверялось, а пускай там никто не рассказывает ничего лишнего. Ну что? Подожди секундочку сейчас. Я продублирую этот. Там, Тёма, сейчас ходишь, можешь как-то сесть ближе, как бы, смотреть на я, Саша, типа ты его слушаешь. Так, а я так обычно ездил. Ну, все, ну, в принципе, мне запись идет, мы когда готовы, говорите, что хотите. Да. Ну и пошла у нас сборка мотора. Ну, естественно, те запчасти, которые они покупали, охлаждение, оно не понадобилось, это все пришлось переделывать. Там ничего не подходило, все их не куплено, все переделывалось. Так же само был предложен мне Андрюше переделать и выхлопной коллектор под турбину, так как он не соответствовал, как нужно быть. Андрюша сказал, нет, не надо, пускай так и остается все. Ну, я согласился с ним, так как он хозяин этого, я не стал. Так же самое и всасывающий ресивер, он не соответствует всем этим параметрам. Его надо было тоже переделать. Ну, сказали, оставляем. Ну, оставляем, значит, мне все это пришлось все подгонять, все восстанавливать. Так же самое, если кто знает, как это все начинается с нуля делаться, вырезать, подгонять и все прочее, на это уходит очень, очень много времени у нас ушло на эту подгонку. А так как мне говорили, что с финансами не будет проблемы, ну, мы столкнулись с этими финансами. Не могли, то того нету запчастей. И вот так оно и получалось, что мы не смогли так быстро этот проект сделать. Мы его делали почти 6 месяцев. Ну, я помню, что был разговор, что где-то в течение месяца сделается, да? Да, разговор, если будет все, то в течение месяца мы отбросили все свои работы, которые у нас здесь были, заказы и все прочее, и решили. Ну, у нас, видите, затянулся этот проект, потому что не было финансов, их не было. Если бы они постоянно, надо вот это, значит, поехали купили. Я немножко от темы отклонюсь, я когда собирал свою машину, я ее собрал за 4 месяца. Так как мне надо было, я сразу заказал, мне привезли. Мне надо то, привезли. Понимаете, то есть все заказывалось и все быстро поставлялось, как говорится. А здесь мы, конечно, затянули. То того нету, ну, а особенно по финансам. У нас были проблемы по финансам, не было денег. Вот оно и затянулась эта работа у нас. Здесь, конечно, как я прочитал там, посмотрел комментарий, как сказали, за маслонасос. Вот меня немножко, конечно, это взбудоражило, что могли заменить, поставить другие шестерни. Здесь и со мной работали люди, которые видели, этот насос ставился. Даже Олег его разбирал, увидел, что он ни разу не разбирался. Я не оправдываюсь перед вами, просто обидно за то, что, понимаете, предположение такое, что, возможно, могли это сделать. Это все глупости. Это человек, может сказать, тот, который, наверное, сам это делает. И может это подумать, понимаете. Но у меня таких нету, потому что у меня клиенты мои, которые, у меня их много, и сейчас я машины собираю, делаю. Сейчас вот мотор делаю, который будет 1.9 атмосфера. Понимаете, то есть все это бред, который несется.
Допустим, что еще интересует людей? Что там еще интересует? Ну, допустим, вопрос по разным болтам на поддоне. Ну, вот, что-то он подавался. Ребята, так, по разным болтам, какие они были разные? Все болты стояли М6, головка 10. Да, один болт стоял на М8, потому что там была сорвана резьба. Его, это я так помню сейчас, я перерезал вроде под М8. Перерезал и поставил болт. Я ж не без болта поставил, то есть болты стояли все болты стояли. Что еще не так было? Ну, я еще могу добавить, что эти болты, учитывая, что там стоит прокладка резиновая, они все равно со временем поработают, в общем, как бы кажется, как будто бы они откручены, эти болты. Но они легко откручиваются. У меня на машинах все то же самое, Нива, восьмерка, абсолютно то же самое. Они не отпадают, эти болты, они не укручиваются, не выпадают. Они просто ощущение, как будто они слабо закручены. То есть это тоже такое было, это я где-то видел или читал комментарии, уже честно не помню. Но вот как бы это по поводу болтов, ну это такая мелочь, я, честно говоря, бы не стал даже этому внимания какого-то уделять должного. То есть я считаю, что самое главное это операции, которые критические. То есть то, что отвечает за, имеется в виду, работу двигателя. И более вероятно, ну, более, что сейчас интересно, я так понимаю, это прогнутый коленвал, вот так скажем. Ну, вот это самое такое жирное, да, скажем так. Да, ну за коленвал мы уже сказали, не будем к этому возвращаться. Это ж специалисты его проверяли, не я, и мне сказали, что прогиба нету, коленвал нормальный, проблемы нету, можете ставить и все. Когда мы низ собрали, когда я низ собрал, все легко крутилось, а проблемы не было никакой. Единственное, когда мы поставили уже, начали поршневую ставить, да, там кольца, насколько я помню, мале были, да, то они, конечно, они жестковатые были, они жесткие такие сами по себе, мы почувствовали сразу уже, когда поставили первый поршень туда. То есть, вот и все, собрал мотор. Конечно, это так говорить просто, что просто собрал мотор. Кто это делал именно своими руками, попробовал бы это все с нуля сделать, понимаете? А потом бы уже говорил, как это все делается. Ну что еще меня, допустим, в этом, все там, как говорят, легко человека обгадить, но тяжело отмыться, да? Ну да, есть такое. Понимаете, да, есть такое выражение. Я не оправдываюсь. Меня, говорю, больше всего задело это масляный насос. Понимаете, вот это меня задело. А все остальное, что вы пишете, это ваше право. Вы можете писать, и лежать на диване, читать и свои мысли там высказывать. Это ваше право. Понимаете? Что я могу еще сказать по этому? Сколько бабла срубили? Давайте. Сколько бабла срубили? Сколько бабла я срубил? Был у нас такой разговор с Андреем. Он меня спросил, говорит, дядя Саша, сколько я вам должен денег за эту работу? Я ему сказал, Андрюша, я такие работы не выполнял. И сколько это стоит, я не могу тебе сказать. Сколько ты считаешь нужным? Вот это был у нас с тобой разговор, да, Андрюша? У нас с тобой такой был разговор, и это есть люди, которые стояли и это слушали. Понимаешь? Ты сказал мне через время, дядя Саш, хватит вам 15 тысяч? Я говорю, Андрюш, спасибо, достаточно. Так было? Так было. Я не требовал с тебя деньги, не назначал, как говорят, там деньги рекой текли. Ребята, там деньги рекой не текли. Там многие детали и запчасти покупались за свои деньги. Потом Андрюша возвращал эти деньги, понимаете? То есть такого не было, он там отдавал эти деньги. А то все пишут, что тут я получал большие суммы. Это было, которую он мне дал 15 тысяч через 3 месяца работы над этой машиной. Я получил эти 15 тысяч. Затем он посчитал, что это мало, я дам дяде Саше еще 10. И через время, там по окончанию, он дал мне еще 10 тысяч. Я говорю, Андрюша, зачем? Он говорит, нет, дядя Саш, я вам дам еще 10 тысяч, то есть в таком плане. Ну, дал. Хорошо. Вот это что касается денег. Теперь, когда хочу за мотор. Когда мы собрали уже полностью мотор, давление мы проверяли, ребята, давление было почти 4,8 килограмм на моторе его.
Когда мы первый запуск делали этого мотора, завели, естественно, он у нас просто на холостых работал, ну, чуть газанешь, его заливало, так как форсунки стоят 800-е китайские там, и она не работала, машина. Я, естественно, позвонил настройщику, попросил настройщика, он приехал в свой выходной день к нам, так как у него работы много, он приехал, настроил машину, чтобы она работала на холостом ходу. Ну и, естественно, топливо там подкорректировал. Это все делалось здесь, на месте, никуда не выезжая. Оно сделалось, и я его попросил поставить 4000 отсечку, чтобы машину не гоняли, немножко хотя бы поездили. Ну, мы, как говорится, когда это все настроил, я дал Андрюше, говорю: все, Андрюша, можешь 2 дня спокойно поездить на машине, а через 2 дня приедешь ко мне, я посмотрю, какие есть там у нас недостатки. Хорошо, хорошо, дядь Саш, я гонять не буду. Ну, с первого дня машина пошла, как говорится, в разнос. До 4000 это было мало. Она только начинала ехать, и все заканчивалось этим. Затем он приехал ко мне не через 2 дня, он приехал ко мне через 2 недели. Я говорю: загоняй на яму. Он на яму заехал, я посмотрел, увидел, да, есть недостатки, которые, ну, это без этого никто не обойдется, и никто не сможет так сделать, что с первого раза это не серийная машина, где мы собрали жопка к жопке, аккуратненько все. Здесь все переделано, поддоны переделанные, воздушная система переделанная, ну, Много сварки очень было. очень много сварки, тут переделанное все, как говорится. Это, знаете, так, переделалось. Я загнал на яму вот эти все недостатки, увидел, говорю: так, Андрюша, оставляй машину, я буду это все устранять, которое есть. Что я услышал? Нет, я не могу оставить, у меня срочный контент, мне надо съемки, мне надо делать. Ну, а что я? Я хозяин машины, он не я. Андрюша уехал. Приехал ко мне через месяц, понимаете? Приехал через месяц, где я уже действительно настоял, что машину надо срочно оставлять и надо ею заниматься, понимаете? А до этого машина, чтобы вы знали, она ездила все время в отсечках, без настройки. Если кто соображает, что такое, мы не знаем, какое топливо там, сколько. Мы не знаем угол зажигания. Короче, мы ничего не знаем по ней. Мне даже звонил настройщик и говорил, что он делает с машиной. Он же ее угробит. Когда он приезжал тут, и люди смотрели, они могут подтвердить, когда они приходили, он приезжал, там турбина до такой степени грелась, страшно, что ему человек говорил, Макс, говорит: ты что делаешь? Ты ж спалишь втулки. Там нагревается, ты спалишь их, понимаете? То есть вот такое вот. Ребята, много нюансов, которые можно будет рассказывать. Очень много. Как машина эксплуатировалась, понимаете? Очень. Мне просто обидно за свою работу. Понимаете? То, что проделано было столько работы, и, как говорится, работали с энтузиазмом. Просто, чтобы эта машина выехала. Понимаете? Не так, что там, как говорят, собрано на... как лишь бы попало. Нет, я ж вам говорю, скажите, что неправильно было собрано там. Что неправильно поставил я. Что еще, Леша, сказать им? Ну и пошла у нас сборка мотора. Ну, естественно, те запчасти, которые они покупали, охлаждение, оно не понадобилось, это все пришлось переделывать. Там ничего не подходило, все их не куплено, все переделывалось. Так же само был предложен мне Андрюше переделать и выхлопной коллектор под турбину, так как он не соответствовал, как нужно быть. Андрюша сказал: нет, не надо, пускай так и остается все. Ну, я согласился с ним, так как он хозяин этого, я не стал. Так же самое и всасывающий ресивер, он не соответствует всем этим параметрам. Его надо было тоже переделать. Ну, сказали, оставляем. Ну, оставляем, значит, мне все это пришлось все подгонять, все восстанавливать. Так же само
Если кто знает, как это все начинается с нуля делаться, вырезать, подгонять и все прочее, на это уходит очень, очень много времени у нас ушло на эту подгонку. А так как мне говорили, что с финансами не будет проблемы, ну, мы столкнулись с этими финансами. Не могли, то того нету запчастей. И вот так оно и получалось, что мы не смогли так быстро этот проект сделать. Мы его делали почти 6 месяцев. Ну, я помню, что был разговор, что где-то в течение месяца сделается, да? Да, разговор, если будет все, то в течение месяца мы отбросили все свои работы, которые у нас здесь были, заказы и все прочее, и решили. Ну, у нас, видите, затянулся этот проект, потому что не было финансов, их не было. Если бы они постоянно, надо вот это, значит, поехали купили. Я немножко от темы отклонюсь, я когда собирал свою машину, я ее собрал за 4 месяца. Так как мне надо было, я сразу заказал, мне привезли. Мне надо то, привезли. Понимаете, то есть все заказывалось и все быстро поставлялось, как говорится. А здесь мы, конечно, затянули. То того нету, то... Ну, а особенно по финансам. У нас были проблемы по финансам. Не было денег. Вот оно и затянулась эта работа у нас. Здесь, конечно, как я прочитал там, посмотрел комментарий, как сказали, за маслонасос. Вот меня немножко, конечно, это взбудоражило, что могли заменить, поставить другие шестерни. Здесь и со мной работали люди, которые видели, этот насос ставился. Даже Олег его разбирал, увидел, что он ни разу не разбирался. Я не оправдываюсь перед вами, просто обидно за то, что, понимаете, предположение такое, что, возможно, могли это сделать. Это все глупости. Это человек, может сказать, тот, который, наверное, сам это делает. И может это подумать, понимаете. Но у меня таких нету, потому что у меня клиенты мои, которые, у меня их много, и сейчас я машины собираю, делаю. Сейчас вот мотор делаю, который будет 1.9 атмосфера. Понимаете, то есть все это бред, который несется. Допустим, что еще интересует людей? Что там еще интересует? Ну, допустим, вопрос по разным болтам на поддоне. Ну, вот, что-то он подавался. Ребята, так, по разным болтам, какие они были разные? Все болты стояли М6, головка 10. Да, один болт стоял на М8, потому что там была сорвана резьба. Его, это я так помню сейчас, я перерезал вроде под М8. Перерезал и поставил болт. Я ж не без болта поставил, то есть болты стояли все болты стояли. Что еще не так было? Ну, я еще могу добавить, что эти болты, учитывая, что там стоит прокладка резиновая, они все равно со временем поработают, в общем, как бы кажется, как будто бы они откручены, эти болты. Ну, они легко откручиваются. У меня на машинах все то же самое. Нива, восьмерка, абсолютно то же самое. Они не отпадают, эти болты, они не укручиваются, не упадают. Они просто ощущение, как будто они слабо закручены. То есть это тоже такое было, это я где-то видел или читал комментарии, уже честно не помню. Но вот как бы это по поводу болтов, ну это такая мелочь, я, честно говоря, бы не стал даже этому внимания какого-то уделять должного. То есть я считаю, что самое главное это операции, которые критические. То есть то, что отвечает за, имеется в виду, работу двигателя. И более вероятно, ну, более, что сейчас интересно, я так понимаю, это прогнутый коленвал, вот так скажем. Ну, вот это самое такое жирное, да, скажем? Да, ну за коленвал мы уже сказали, не будем к этому возвращаться. Да. Это ж специалисты его проверяли, не я, и мне сказали, что прогиба нету, коленвал нормальный, проблемы нету, можете ставить и все. Когда я не собрал, все легко крутилось, а проблемы не было никакой. Единственное, когда мы поставили уже, начали поршневую ставить, да, там кольца, насколько я помню, мале были, да, то они, конечно, они жестковатые были, они жесткие такие сами по себе, мы почувствовали сразу уже, когда поставили первый поршень туда. То есть, вот и все, собрал мотор. Конечно, это так говорить просто, что просто собрал мотор. Кто это делал именно своими руками, попробовал бы это все с нуля сделать, понимаете? А потом бы уже говорил, как это все делается. Ну что еще меня, допустим, в этом, все там, как говорят,
легко человека обгадить, но тяжело отмыться, да? Ну да, есть такое. Понимаете, да, есть такое выражение. Я не оправдываюсь. Меня, говорю, больше всего задело это масляный насос. Понимаете, вот это меня задело. А все остальное, что вы пишете, это ваше право. Вы можете писать, и лежать на диване, читать и свои мысли там высказывать. Это ваше право. Понимаете? Что я могу еще сказать по Сколько этому? бабла срубили? Давайте. Сколько бабла срубили? Сколько бабла я срубил? Был у нас такой разговор с Андреем. Он меня спросил, говорит, дядя Саша, сколько я вам должен денег за эту работу? Я ему сказал, Андрюша, я такие работы не выполнял. И сколько это стоит, я не могу тебе сказать. Сколько ты считаешь нужным? Вот это был у нас с тобой разговор, да, Андрюша? У нас с тобой такой был разговор, и это есть люди, которые стояли и это слушали. Понимаешь? Ты сказал мне через время, дядя Саш, хватит вам 15 тысяч? Я говорю, Андрюш, спасибо, достаточно. Так было? Так было. Я не требовал с тебя деньги, не назначал, как говорят, там деньги рекой текли. Ребята, там деньги рекой не текли. Там многие детали и запчасти покупались за свои деньги. Потом Андрюша возвращал эти деньги, понимаете? То есть такого не было, он там отдавал эти деньги. А то все пишут, что тут я получал большие суммы. Это было, которую он мне дал 15 тысяч через 3 месяца работы над этой машиной. Я получил эти 15 тысяч. Затем он посчитал, что это мало, я дам дяде Саше еще 10. И через время, там по окончанию, он дал мне еще 10 тысяч. Я говорю, Андрюша, зачем? Он говорит, нет, дядя Саш, я вам дам еще 10 тысяч, то есть в таком плане. Ну, дал. Хорошо. Вот это что касается денег. Теперь, когда хочу за мотор. Когда мы собрали уже полностью мотор, давление мы проверяли, ребята, давление было почти 4,8 килограмм на моторе его. Когда мы первый запуск делали этого мотора, завели, естественно, он у нас просто на холостых работал, ну, чуть газанешь, его заливало, так как форсунки стоят 800-е китайские там, и она не работала, машина. Я, естественно, позвонил настройщику, попросил настройщика, он приехал в свой выходной день к нам, так как у него работы много, он приехал, настроил машину, чтобы она работала на холостом ходу, ну и, естественно, топливо там подкорректировал. Это все делалось здесь, на месте, никуда не выезжая. Оно сделалось, и я его попросил поставить 4000 отсечку, чтобы машину не гоняли, немножко хотя бы поездили. Ну, мы, как говорится, когда это все настроил, я дал Андрюше, говорю, все, Андрюша, можешь 2 дня спокойно поездить на машине, а через 2 дня приедешь ко мне, я посмотрю, какие есть там у нас недостатки. Хорошо, дядя Саш, я гонять не буду. Ну, с первого дня машина пошла, как говорится, в разнос. До 4000, это было мало. Она только начинала ехать, и все заканчивалось этим. Затем он приехал ко мне не через 2 дня, он приехал ко мне через 2 недели. Я говорю, загоняй на яму. Он на яму заехал, я посмотрел, увидел, да, есть недостатки, которые, ну, это без этого никто не обойдется, и никто не сможет так сделать, что с первого раза это не серийная машина, где мы собрали жопка к жопке, аккуратненько все. Здесь все переделано, поддоны переделанные, воздушная система переделанная, ну, много сварки очень было. Очень много сварки, тут переделанное все, как говорится. Это, знаете, так, переделалось. Я загнал на яму эти все недостатки, увидел, говорю, так, Андрюша, оставляй машину, я буду это все устранять, которое есть. Что я услышал? Нет, я не могу оставить, у меня срочный контент, мне надо съемки, мне надо делать. Ну, а что я? Я хозяин машины, он не я. Андрюша уехал. Приехал ко мне через месяц, понимаете? Приехал через месяц, где я уже действительно настоял, что машину надо срочно оставлять и надо ею заниматься, понимаете?
А до этого машина, чтобы вы знали, она ездила все время в отсечках, без настройки. Если кто соображает, что такое, мы не знаем, какое топливо там, сколько. Мы не знаем угол зажигания. Короче, мы ничего не знаем по ней. Мне даже звонил настройщик и говорил, что он сделает с машиной. Он же ее угробит. Когда он приезжал тут, и люди смотрели, они могут подтвердить, когда они приходили, он приезжал, там турбина до такой степени грелась, страшно, что ему человек говорил, Макс, говорит, ты что делаешь? Ты ж спалишь втулки. Там нагревается, ты спалишь их, понимаете? То есть вот такое вот. Ребята, много нюансов, которые можно будет рассказывать. Очень много. Как машина эксплуатировалась, понимаете? Очень. Мне просто обидно за свою работу. Понимаете? То, что проделано было столько работы, и, как говорится, работали с энтузиазмом. Просто, чтобы эта машина выехала. Понимаете? Не так, что там, как говорят, собрано на... как лишь бы попало. Нет, я ж вам говорю, скажите, что неправильно было собрано там. Что неправильно поставил я. Дядя Саша, а я вот у вас хотел вопрос такой спросить. А там говорили, шпилька лопнула, что там вообще за вопрос? Да, кстати, ты хорошо, что напомнил. А ну все ж не запомнишь, много хочется рассказать, вы понимаете. Со шпильки. Так как говорят, это обтянули шпильки, они лопнули и так оставили эту шпильку. Ну это опять, вы знаете, опять фантазии человека или людей, которые, ну я не знаю, как это можно фантазировать, это каким надо быть человеком, чтобы она лопнула и ее оставить. Все это тянулось согласно диаметрическим ключом с определенными, сколько положено килограмм. Так что это все делалось как положено, понимаете. И оставить эту шпильку, ну я не знаю, это такое быть не может, понимаете. Это опять возвращаться к этой старому говорить не хочу я, ну, вообще это бред какой-то, понимаете, чтобы оставить в таком плане. Так что тянулось, даже я не помню, что мы когда головку обтягивали, кто-то со мной был, мы тянули диаметрическим ключом и еще поворачивали, ну как положено все это делалось, понимаете, не так, что просто, потому что сам голову туда не поставишь, мы ставили вдвоем эту голову и обтягивали ее как положено, понимаете. Хочу, конечно, очень много сказать, но я слишком на камеру не умею так рассказывать, понимаете, как любители там себя показать во всей красе. Для меня эта камера, я буду без камеры лучше рассказывать, чем с этой камерой. Ну а то, что по мотору, как говорится, начинают обсуждать, это, говорю, я уже повторялся, это право их, пускай осуждают, кто не разбирается в этом деле. Ну, что еще нас интересует, что там, я все не могу припомнить. Именно. Я хотел еще добавить, вот у меня есть друзья, да, которые, скажем так, ну, понятно, у меня есть канал, смотрят мой канал, соответственно, как бы немножко понимает там, за вас знают, там, за все, да, вот, за все наше движение блогерское, там, ну, кто есть тут, да. И вот у меня вопрос, так что там я, Саша, сделал с этим двигателем? Вот вопрос, да, вот там видео выходит, а у меня спрашивают, а я думаю, слушайте, я знаю не больше вашего, говорю. И вот, собственно говоря, как бы, это я к тому, что, ну, даже Тёмыч, да, ты же тоже как бы все это смотришь, вот, ну, ты да, задаешь вопросы, как бы, соответственно, ну, у людей есть к этому интерес. Вот почему-то очень интересно, что вы такого там сделали плохого, ну, то есть, что случилось так, что он сломался. Вот, в принципе, сейчас вы все это и рассказываете, как это было. А на самом деле, я уверен, что знать наверняка, почему это все сломалось, это все может быть только на каких-то домыслах, на теориях, предположениях, скажем так. Потому что, ну, сборка есть сборка, правильно? Собрались, затянули, обтянули, все, он собран. А дальше мотор себя показывает. Он либо работает и работает нормально, либо же у него отпадают слабые места. И это же просто все меняется, слабое место, и дальше ездишь, и все, как бы. У меня лично так было. То есть модернизируется, все улучшается. Да, мы увидели какие-то как недостатки, как я перед этим говорил. Я увидел, их нужно устранить сразу, а не допускать до такой степени, что, как говорится, это уже все кричащий момент. Так же самое, когда я вспомнил, глянул,
оставил для показухи сальник на маховике, который стоял, на храповике. То есть, который просто-напросто сгорел. Хотя я, когда Андрюша их привез, я говорил: Андрюш, давай не будем эти сальники ставить. Они себя не сильно зарекомендовали, поставим другие сальники, которые больше пользуются. Но он говорит: нет, это хорошие. Ну, это хорошие, хорошие, да, это сальник, Леша. Вот этот сальник, оно видно по нем, что он сгоревший, понимаешь. Ну, это уже я выковыривал его, вытаскивал, потому что там неудобно его вытащить. Вот это я вытащил, поменял его. Я еще боялся, чтобы на маховику такой же самой фирмы стоит, чтобы он не потек. Там можешь прочитать, я не помню, какая фирма, Леша. Ну, не будем так. Хотя написано Лада, я не знаю, кто это делал. Да. Черного цвета сальника, кто делает, не знаю. Но это не Кременчук. Да, то есть вот такой. И вот все там говорят эксплуатация мотора. Все зависит от эксплуатации. Если вы все видели на камере, как мотор вообще эксплуатировался, то так, выезжая из гаража и поехали все в отсечку на холодную. Что произойдет, там вопрос, кривой коленвал? Да нет, ребята, даже будет, пускай там идеальный коленвал, выезжая на машине не прогретой и сразу машину пороть во все отсечки, то, естественно, масляная пленка тут же уходит и начинаются задиры. Понимаете? То есть, вот в таком плане. Это знает хороший моторист, он вам скажет, что все есть и рекомендации, да, завел машину, ты должен на машину немножко прогреть. Понимаете, на холодную даже не рекомендуют, особенно там зимой, ехать. Машина должна погреться до определенной. Никто ж спросите, кто стартует на машине, ездит, кто на холодную стартует. Не меньше 80 градусов машина должна нагреться, а потом только стартуют на ней, понимаете? Ну, вы имеете в виду боевой режим, да? Да, боевой режим. И я так же самое, я никогда не выеду, 60 градусов температура у меня, я никогда не выеду, понимаете, на этой машине стартовать. Чтобы все знали. И все должны это знать. Ну, я еще хотел от себя добавить, что лично моя восьмерка, вот в данный момент, кто следит за моим каналом, у меня снята коробка, и она не на ходу. Это не есть проблема, потому что это у меня уже будет ставиться третий раз коробка на восьмерку за пробег 8000 километров. Также за этот пробег я поменял клапана, поршни, соответственно, потому что клапана погнулись о поршни. Вот, и менял вкладыши параллельно, шатунные. Также у меня были мелкие моменты с потеком антифриза. Это все дорабатывалось в процессе езды. Ну, единственный плюс, я это сам делаю, я сам за этим слежу и сам это устраняю. Соответственно, как бы я особо это как бы не отметил. Но это все было, это такие машины, которые нестандартные, и они, по большому счету, могут себя так показать. Я, кстати, об этом говорил, я не только сейчас это говорю вот на эту камеру и конкретно там хочу что-то там выгородить. Это я говорил раньше, в принципе, я Андрею говорил, за свою машину опять же. Андрей знает, что у меня с машиной было, он снимал лично видео, там, где у меня была снятая головка с восьмерки, где я погнул клапана, он все это в курсе. То есть проблемы были. И это финансовые проблемы, они не такие колоссальные были, как, к примеру, собрать с нуля, имеется в виду полностью турбопроект, правильно? Но они были. И это все опыт. У меня даже недавно вылетал этот ВОВ. Вот просто выстрелил с этого спайкерина. Да, почему вот ты... винтики открутились просто со временем? Вот год прошел, я их не контролировал. Я не думал, что они могут это. Они это, видимо, от вибрации, от чего-то послабились. И просто-напросто ВОВ этот выстрелил, спайкерина. И все. Это мелочь, ставился это за 10 минут и поехал дальше. Ну да. Вот ты сейчас напомнил. Так же самое, когда то есть там, смотрели Блуов, мы поставили, Блуов шатается. Хотя мы ставили с человеком, его еле натянули, потому что там кольцо резиновое стоит. Мы его еле натянули и поставили. Как оно могло болтаться? Почему не оказалось там резинового кольца? А? Опять никто не знает. А куда оно делось? Испарилось? Скажут, опять не поставили. Да и люди ставили, не я ставил. Я вместе с ними натягивал, потому что его очень было тяжело натянуть туда. Понимаете, то есть и много нюансов таких, которые, знаете, тыкают там вот это. Не надо машину пускать по рукам. Он должен был приехать и сказать, у меня есть такая проблема, есть такая. А он когда приезжал, у него спрашивал, Андрюша, что по маслу там?
Да я забыл посмотреть. И так было неоднократно, ребята. А эта машина такая, за которой нужно следить, смотреть, понимаете? Ну, для него, конечно, это, как бы сказать, он на ней мотается, он там делает свое дело, снимает. Да, я не против, пускай. Но если что-то случилось, он должен был подъехать и сказать, у меня вот такая проблема, надо что-то. Естественно, мы устраняем дело. Никто не отказывался, понимаете, что все, езжай, и никто этого делать не будет. Этого не было, понимаете. Ну, я так понял, там совсем пошли по другому пути, когда увидели, что там потеки масла, и начали раздувать это дело. Хотя Андрюша знает, что ему говорили, да, это надо устранить, убрать. Но видите, как получилось. Получилось так, как получилось. А этого не должно было получиться. Так что я говорю, много, конечно, хотелось рассказать. Тут очень много нюансов у нас было, таких, что ну, все не припомнишь, понимаете. Но я вам говорю, я не люблю на камеру говорить, но это меня уже задело. То, что шпилька сорвана, которую мы затягивали, обломали, так оставили. За этот масляный насос, понимаете, это очень задевает, как говорится, за это. Я бы никогда на это такого внимания не обращал, вы понимаете. Ну, так пришлось мне. Вообще, честно вам скажу, когда я брал эту машину, мне даже многие звонили и говорили, дядь Саш, не бери ее делать. От нее все отказались, а ты берешь. Ну, я решил помочь человеку. Вот я и помог. Видите, да? Что получил? Ну, со временем они, может, поймут, а может, не поймут, понимаешь. Пускай там пишут, думают. Ну, там есть некоторые такие глупости пишут, что ни в одни рамки не входит. Вы прежде чем что-то говорить там или писать, вы прежде подумайте, понимаете, а потом уже пишите. Что им еще говорить, Леш? Я не знаю, понимаешь. Я не оправдываюсь, я просто сказал, как оно есть, чтобы люди знали, что тут у нас не было такого, как, знаешь, все там считают, что тут все урывали, все знали. Знаете, когда-то Андрюша сказал здесь, сказал такое, что, говорит, деньги сейчас решают все. Да, ему здесь ребята в гараже сказали, деньги решают все. Но, говорит, не в этом гараже не решают. Для нас деньги не решают многое, понимаете? Для нас совсем другое решает. Это наша честность, понимаете, перед клиентами. Никогда их не обманывать, а работать честно. Вот так. Имя, да? Да, то есть это, как говорится, ты не должен портить свое имя. Ну, а здесь уже получилось, как говорится, видите, как я даже не могу на этот вопрос ответить. Знаете, ну не знаю, как это ответить. Если бы мне задавали вопросы, я бы, может, отвечал бы на них, понимаете. То там рассказывают, как это там поставили. Ну как, ну что неправильно поставил, я не знаю. Вот что, скажите, вот вы смотрели видео там, что я неправильно поставил? Я не знаю. Тепловой зазор. Ну, там более вероятно можно ткнуть пальцем только на разные болты, я так понял. Ну, еще и маховик, Саша. Что с маховиком? А что с маховиком? Во-первых, есть чертежи, по которым он снимался, этот маховик. Поняли? И человек, который снимал, он неоднократно уже делал эти маховики. То есть ему отдали, он проточил, перевернул, отбалансировали маховик. То есть все. Это тоже делалось все на заводе. Это не кустарным где-то там кто-то как-то точил, болгаркой резал. Понимаете, это отдалось, деньги заплатились, а человек сделал, отдал. Понимаете? Что там еще такое? Ну, я не знаю, Леш. То, что я уже сказал, за вкладыши, что произошло, это произошло из-за того, что машина очень сильно гонялась. А даже я могу вам такой момент сказать. Знаете, ему так интересно было гоняться на этой машине. Хотя она не ехала, она не отстроенная.
Ну, ее не отстроили. Человек хотел ей тоже помочь. Он бы ее отстроил там хотя бы на 1 килограмм, бы мы посмотрели, как она едет, понимаете. То есть я все это говорил. Но хозяин не захотел этого делать. Понимаете? У него совсем что-то другое там было, я не знаю. А так как она гонялась, я могу вам сказать, 3 старта подряд, не глуша мотор раз, и потом разворачивайся, и на Энергодар где-то есть у него съемки, 180 там показывают, как он едет до Энергодара. Понимаете, это машина. Я честно вам скажу, я не знаю, как мотор там выдерживал. Вот эти все нагрузки, вот эти перегрузки, говорите, развалился. Он еще не развалился. Развалился это когда шатун. Или что-то там заклинило, или вылетело, понимаете. Ну, он был на грани, да, на грани того, что давление. Он видел, что давление масла упало. Все, машину нельзя было эксплуатировать, надо было искать причину. Что произошло? Ну, до этого не дошло, понимаете, надо было ездить. Вот и мы доездились до этого. А если бы мы нормально эксплуатировали машину, нормально подходили к ней, эти машины всегда, сколько вот даже моя машина, всегда переделки там делаются, что-то модернизируется, что-то улучшается, понимаете, то есть без этого нельзя. Там говорили за такое, я слышал, почему прокладки так наложили, сэндвичи вот эти. Ну, я вам скажу, мотор рассчитывался, разгружался, камера делалась под 2 бара, чтобы дуть. Понимаете, там было пролито, просчитанное все. Так как говорят, мы поставим прокладку одну железную, и там будем дуть 1,5 бара. А как вы рассчитали, что именно с этой прокладкой будет 1,5 бара? Вот интересно мне спросить, как? А я скажу, как это рассчитывается, ребята. Есть формула специальная. Я когда-то, если будет время, я когда-то покажу вам эти все расчеты, которые мы писали и рассчитывали на этих бумагах, понимаете, сидели вручную. У нас есть ребята рассчитывают под компьютер, там есть формулы, подставляют, и они делают, а мы делаем вручную, считаем. И вот у нас не совпадают наши расчеты. Понимаете? То есть, и все просят, сделайте не в компьютерной, а сделайте свой расчет. Вот так вот. И я же говорю, как это можно. Мы ставим прокладку металлическую, и у нас там будем дуть с расчетом 1,5 бара. Ну, никто не знает. Для этого надо считать, для этого проливать. Какая камера должна быть, сколько должно туда кубиков войти. А если кто знает и просчитайте, что в одном кубике шприца, если шприцом льет, то там не соответствует этот кубик всем данным. Вот возьмите по формуле, просчитайте. И тогда скажете. Я не умничаю, я просто вам говорю. Понимаете? Вот так вот, чтобы знали. То не делается, как говорится, жопомером не меряется. Понимаете? Померили, о, вроде там едет, а вроде не едет. Понимаете? То есть так не делается. Есть для этого формулы, для этого есть рассчитывается, понимаете? Есть литература, есть такой, ну не буду повторяться, есть автор, а то сейчас многие начнут там смеяться, это еще 70-е годы. Скажут, это старое. Нет, ребята, этим до сих пор пользуются, этой литературой, чтобы вы знали, и все ею пользуются. Так что от этого еще, это не, от этих формул никто еще не ушел, они будут пользуются ими и будут пользоваться очень много-много лет, сколько, наверное, существовать будет автопром, понимаете, все эти расчеты, они так просто, а мы сделаем вот такую, а мы сделаем вот так, поставим, понимаете. Так не делается, делается с расчетами. Человек сначала считает, а потом это делает, понимаете. Вот так вот. Там многие задавали, а почему не поршнем разжимали? Да, можно поршнем разжимать, но эту коку мы не трогали, у них есть свои расчетные данные в этой коке. Именно лужа под сколько рассчитана, понимаете? Ну, мы просчитали и посчитали, допустим, сколько именно должна быть у нас камера сгорания и степень какая, для того, чтобы мотор мог перерабатывать и вот это все, понимаете? А вот я вам честно скажу, поставят прокладку и дудут 1,5 бара, ну, смотря какой турбиной они дунут, понимаете? Это тоже все. Дунут турбиной ТД-04, 1,5 бара. Да, он переработает ее. Но она будет на верхах умирать. А дунут Гарель там, допустим, 28-м.
на 1,5 бара. Мотор просто не будет перерабатывать это все, понимаете. То есть здесь очень... Я занимался атмосферными моторами в свое время. Я не занимался турбо. Ну, так довелось, смотрю, уже все на турбо ездят. Я в другом месте работал, а приехал, смотрю, турбовые машины пошли. И я заинтересовался этим, почему не собрать. И вот я собрал, мне тоже говорили ребята, те, которые... Я собирал 8-клапанный мотор. Мне тоже говорили, он не поедет, он вообще ездить не будет, понимаете, так не делается. И те, которые у нас в Запорожье знаменитости, а потом они говорили, мы не поймем, он едет, понимаете. И он отъездил 4 года, проблемы не было никаких. И только через 2 года я понял, почему мотор задыхается на верхах. Именно верха, нету верхов. А у мотора, чтобы его доработать хорошо, нужна хорошая продувка. Вот когда будет хорошая продувка, именно, тогда мотор на верхах едет. А если нету ее, а 8-клоп надо очень сильно дорабатывать, чтобы он поехал. Понимаете? Так и здесь. Они дунут, он не будет перерабатывать, он будет ехать. Поначалу 3 у него хорошо будет, 4 вроде пошла, а потом он и будет ехать набирать. Но чем дальше, тем он будет умирать. Ну, может, это не надо писать. Это мое такое мнение. Я говорю, только через 2 года я понял, что надо мотору. Понимаете? А литературы у нас нигде нету. Именно по турбомашинам. На этой ноте, наверное, будем заканчивать, да? Хотелось, конечно, много рассказать, но времени в обрез. Так что спасибо ребятам, тех, кто с пониманием к этому отнесется. Если что-то кого-то будет интересовать, значит, возможно, мы ответим на их вопросы. Я думаю, на этом все, Леша. Да. Как ты считаешь? Ну, я Все, да? считаю, что достаточно было сказано. Как бы. На самом-то деле можно часами разговаривать об этом. Ну, как бы, Да, это вопрос автопрома очень обширный, большой, очень интересный. Очень можно разговаривать об этом, понимаешь? Так что... И, Саша, мы тогда будем ехать с Тёмычем. Все, Спасибо давайте. вам за интервью. Спасибо. Счастливо, Надюш. Так что... Ну а на этом я со всеми прощаюсь. Всем удачи и до скорого.